ты поступил очень подло, Зафар. Иджаша батоджи, ки мегум ты номарди, ты як саги, хоини давлат, хоини милат, ты харомзода, Зафар Рахимов, Зафар Рахимзода, по кличке Зафари Ширам, ай Вахдад, я к тебе обращаюсь. Ты подлый человек, ты допустил, ты знаешь, даже преступники, даже воры так себя не ведут. Как ты мог в такой священный месяц нанять человека, ни одного, ни двоих, 4 человека, чтобы подкараулили меня в подъезде и приставили ко мне нож и забрали телефон. Я знаю, что... ма ба забони урусӣ гап мезанам ки барое ки да аудиторияи ма дига миллатҳо ҳам ҳастанд, ҳама в курси ами кори ма шидагиянд. Поэтому то, что я буду разговаривать там на русском или на таджикском, потому что у меня аудитория и те, и другие, и я должна объяснить свою проблему. Как вы все знаете, некий Зафар Рахимзода с Таджикистана, у меня был с ним конфликт, личная неприязнь Зафара, то, что он вызвал моего отца, я сделала обращение нашему президенту, мэр городу, но однако же Зафар не успокоился этим. Он мне угрожал, с левых аккаунтов его собаки писали мне, угрожали, много угроз было, но я на это внимания не обращала. Как вы все знаете, что почти сутки меня не было в Инстаграме, хотя я очень активно веду свою страничку, меня не было сутки в интернете. И когда я начала скидывать заказы и говорить людям, что кто что заказывал, напишите мне, я вас потеряла, я сказала, что у меня украли телефон. На самом деле у меня его не украли, а отобрали, приставили нож ко мне, приставили нож и забрали телефон. 4 людей, 4 молодых ребят. Это было 30 числа, когда я собиралась на работу в 7:30 утра. Я вышла с лифта, ко мне подошел сзади один высокий парень, и он был в маске, и на нем была кепка, и он мне на нашем таджикском языке сказал: не рыпайся, отдай по-хорошему телефон, а то мы тебя здесь зарежем. Когда он сказал, что мы тебя здесь зарежем, я реально испугалась, я повернулась, и еще ко мне подошли 3 в масках, тоже накачанные ребята, молодые. И я уже не стала сопротивляться, я отдала им телефон. Хотя, знаете, они не были воришками. Почему? Потому что на мне были золотые украшения, у меня была сумка, в этой сумке у меня были и деньги, и карта, и еще был другой телефон, но однако же их не интересовало, потому что они бы могли, если они были реально воришками, они бы реально забрали у меня все мое имущество, и они выбежали. Я сразу же позвонила в 112, там милиция, полиция, там уже, я не помню. Я позвонила, приехали сотрудники полиции, следственный комитет, там собаки, отпечатки. И по камерам, по горячим следам, у меня в подъезде есть камера. Они вычислили этих людей, и в тот же вечер 2 арестовали. Меня на завтрашний день вызвали на допрос и, как вам сказать, на опознание. На опознание вызвали. И я захожу, начальник милиции мне говорит: что у вас было такое в телефоне, что сотрудник милиции из Таджикистана заказывает людей среди белого дня и приставляют вам нож к горлу и забирают у вас телефон. Я говорю: спросите у них, они же воры. И полиция мне говорит: они не воры. Они, когда объяснительную давали, и они сказали, что мы на самом деле не воры, просто нам с Таджикистана дали работу, что якобы
у этой женщины на телефоне есть компромат насчет одного сотрудника полиции, и надо забрать этот телефон. И этих двоих задержали, показания взяли, я их опознала. Один был шофер, другой был в подъезде, тот молодой человек, который был в маске, подходил ко мне. И я хочу сказать Зафару: Зафар, ты вот сейчас, ты реально, ты позоришь форму милиционера, ты позор нашей полиции. Из-за тебя, из-за вот таких, как ты, люди уже не верят милиции, не верят форме, думают, что вы все такие продажные, как ты. Ты поступил очень подло, Зафар. Иджаша батоджики мегум, ты номарди, ты як саги, хохини давлат, хохини милат, ты харомзода, Зафар Рахимов, Зафар Рахимзода, по кличке Зафари Ширам, ай Вахдад, я к тебе обращаюсь. Ты подлый человек, ты допустил, ты знаешь, даже преступники, даже воры так себя не ведут. Как ты мог в такой священный месяц нанять человека, ни одного, ни двоих, 4 человека, чтобы подкараулили меня в подъезде и приставили ко мне нож и забрали телефон. Я знаю, что этот телефон, он тебе не нужен, и ты знаешь, что на этом телефоне нету никакого компромата. То, что на этом телефоне 2 видео, это 2 видео гуляют по интернету, где я обращалась к нашему президенту, чтобы Тборин Сагора, Чора Тонабинан, Масала Тонабинан. Я знаю, что это видео тебя сильно задело. Я уверена, я больше чем уверена, что твое начальство не знает об этом деле. Это твоя личная неприязнь ко мне, твоя месть ко мне. من فکر میکنم که تو یک نفر پارازیتی در مبین خلق تاجیک. تو вообще позори милиции تو. فهمیدی Зафар? تو اگر کم ترک ناموز داشته باشی، تو خودت отставка میتی. تو خودت با آبروی محمدی میبروی هم پاگانوتا میکشی، میبروی میری ای کار برای که поступки ты совершит кадико, аубош, дызд, роҳзан, хоҳин, террорист и кора намекна, неки ты милиционер, майор милиции, ури нухум отдел, ты себе позволил в чужой стране нанять людей, воришек и так поступить со своей землячкой. Ладно там со своей землячкой, с женщиной, которую ты прекрасно знаешь, никакого отношения не имеет ни к террористу, ни к экстремисту, ни к там вот этими левыми сайтами, которые там против власти что-то говорят. Ты прекрасно это знаешь. Если тебе надо был бы мой телефон, у вас тут есть представители, вы бы по закону вызвали меня, я нигде не прячусь. Я с утра до вечера в торговом центре Москва работаю. Там ваши представители даже есть. Вы могли бы меня вызвать. Я бы вам дала свой телефон, показала все свои сайты, показала все свои переписки. И вы бы тихо, мирно это дело решили. Но я знаю, что iPhone у нас в Таджикистане нету такого, как вам сказать, такого хакера там или еще что-то, чтобы в айфоне там, как вам сказать, как объяснить, чтобы вытащить оттуда какую-нибудь информацию, и ты сам прекрасно знаешь, что там ничего нету, ты просто передал привет мне, что, мол, смотри, у меня руки длинные, и я могу добраться до тебя даже в Москве. Это очень подло с твоей стороны. Я сейчас выставлю фотографии тех ребят, которых задержали и которые подались в бега. Я знаю, Зафар, ты сможешь как-то вот этот Саидо, который его зовут Шер, но в паспорте он Саидо, его паспорт в полиции, Следственный комитет там ведет расследование.
ты метони хами бачара ё букшиша, ё ки технично Таджикистан грезониша ягон хел, хоть он без документов, ты можешь как-то подействовать на это, чтобы этого парнишку не поймали или убрать его, потому что от тебя уже все можно ожидать, раз ты на меня послал этих ребят, ты просто им судьбы поломал, понимаешь? Они все молодые ребята. Я когда паспорта увидела, да, вот этих задержанных, они все 2000 года, 2001 года, молодые ребята. Ты просто их погубил из-за своего эгоизма, понимаешь? Я больше чем уверена, что твое начальство не знает, чем ты тут занимаешься, как ты проворачиваешь дела. И я хочу, чтобы тебя по строгости закона наказали. И Всевышний Аллах, чтобы тебя наказал. И чтобы по закону ты получил вот то, что заслужил, да. Бомегумат Зафар Рахим Зода, Рахимов Зафар, по кличке Зафари Шрам, Айвахдад, майор милиции Ури Нахуми, Адель Шари Дшамбе, ты позор нашей милиции. Ты як аблахи, ты террорист паданала тра меган, террорист тра меган, хохин тра меган ки ты дар рӯзи рӯшан ба сари як занаки тоҷик, ба сари як занаки мусулмон ты сагора роӣ мекунӣ ки ӯ занака тарсонан, корчамонан, телефонша гиранд. Ҳамира бидон ки Зафар и дел, и кор просто так маҳкам намешава. Ма СКР мерам. Раз и менто, ты меги, у нас все схвачено, за все заплачено. Раз за все заплачено, у тебя, если тут в России сотрудники, как ты говоришь, что они с тобой работают, там еще что-то. Я пойду завтра в СКР, я там напишу. Там есть добросовестные работники, которые это дело просто так не оставят, Зафар. И ты не думаешь, что ма айруй паспорт и российский мепар, мне без разницы. Я не надеюсь на этот российский паспорт, я не надеюсь на гражданство, я надеюсь на всемогущего Аллаха, и я надеюсь на свою совесть, то, что я чиста и перед законом, и перед Всевышним. И я не террористка, я не экстремистка, я там никакой, какие там ты статьи хотел навязать на меня, я не являюсь никем из них, понимаешь? Поэтому ты там не думай, как вы здесь уже, у вас это принято, да, там, российский паспорт аннулировать там или еще что-то, парпечонмекнен мебаренко, ма бомегумат Зафар, ма надеется, да, российский паспорт намекнем, да, гражданство намекнем, ма так я ба Аллах дорум, ина диди одамо тақапидан, номи тра озвучивать кадагян, барой хаму, ты позори милиции мои, ты як паданалати оқи падари, ты як хоин тра меган, нами хоин ты, ба номи Аллах хоин ты ки форма дори, пагон дори, ты хестай ба сари занак 4 авбошта роӣ кади, хоин ты милиция нести, ты як преступники, ты як ҷинояткори. Гапи ма тамом. Ози ма дар охири видео бачаҳои қапидагира ҳаётшона инами ай пишти Зафар сухт 5 соли 6 соли срок мераванд, суратошона мемонам, баъд хоини миллати давлати Тоҷикистона сурат инами Зафари Ширама пеш ай урод шиданаш, пеш ай авария шиданаш суратша мемонам, чтоб мардум бидона ки ҳамхели дьявол в погоне работает у нас в Таджикистане. Хотя я больше чем уверена, у нас в Таджикистане есть добросовестные милиционеры, которые достойно работают и достойно служат своему народу. Но ты, Зафар Рахимов, Зафар Рахим Зода, ты позор нашей милиции. Зафар Айвахдад, Зафари Шрам, я к тебе обращаюсь. Бахами гапи ма тамом, а то, что там твои собаки сейчас будут хейтить меня там или плохие комментарии писать, мне без разницы. То, что я пережила, я сама знаю, что я за эти дни пережила. Поэтому вы там, терминаторы там или кнопочники, что хотите, можете писать. Меня это не волнует. И вас тоже не должно волновать, кем я была или что я сделала. Каждый пусть ответит за свои ошибки. Зафар преступник,
он совершил преступление, и он должен понести наказание. На этом все.